je suis venu à cette académie parce que nous voulons faire une grande manifestation sur la rage. Я приехал в эту академию, потому что мы хотели бы сделать большое мероприятие, посвященное борьбе с бешенством. Почему именно Самара? Et pourquoi Самара? Je suis docteur vétérinaire, docteur S-sciences, et je suis spécialiste de la rage, des vaccins rage et tuberculose. Я являюсь ветеринаром, профессором, доктором наук, и я всю жизнь занимался вакцинами против бешенства и против туберкулеза. Pour les humains et pour les vétérinaires et pour les animaux. И для людей, и для животных. Et nous faisons depuis 10 ans И вот уже 10 лет des journées mondiales de la rage мы делаем международные дни борьбы с бешенством везде в мире. dans le monde entier, pour dire que c'est une maladie très grave. Чтобы рассказать людям о том, что эта болезнь очень тяжелая, что до сих пор риск заражения ею существует. Or, il n'y avait jamais eu un événement comme ça en Russie. И нужно сказать, что такого дня борьбы с бешенством в России ни разу не было. Mais Louis Pasteur avait créé en Russie les premières stations Pasteur. Но нужно сказать, что Луи Пастер помог созданию в России первых пастеровских станций. Et Samara est une des plus importantes. On peut dire que c'est la deuxième en Russie après Odessa. И одна из самых важных станций была создана в Самаре. Она вторая в России после Одессы. Donc nous voudrions faire, dans les années d'échange franco-russe, Поскольку сейчас существует у нас год интенсивных русско-французских обменов, это так называемый перекрестный год России во Франции, Франции в России, un événement ici, мы хотим сделать именно здесь, в Самаре, такое мероприятие. en région de Samara, И в Самарском регионе. pour faire des conférences. Et ce matin, il était décidé que ça serait des conférences scientifiques, une journée. Значит, и мы предусматриваем в рамках этого дня сначала конференции научные. Une journée plus populaire pour dire aux gens que c'est très И grave. другой научно-популярный, чтобы рассказать в основном сельскому населению, что такое бешенство. Et si possible, pour les enfants, И мы хотим еще и привлечь к этому детей. et je veux montrer И я покажу книжечку. deux choses. Que ce livre Вот он, у него есть книга на русском, которую его профессор, у которого он учился, Шарль Мерье, mon patron, qui a créé le plus grand institut de la fièvre afteuse en Russie, à Vladimir. И вот этот его шеф, можно сказать, научный руководитель, он во Владимире, значит, создал большую станцию, на которой производят всякие вакцины. Un des plus grands instituts qui existent au monde. Это один из самых больших институтов, которые существуют в мире. Его создавали французские специалисты вместе с русскими, и сейчас это полностью русское, так сказать, вот, производство там, вакцин. Et si on peut parler aux enfants, А вот для того, чтобы говорить с детьми, on leur donne un petit livre будет книжечка, мы их раздадим детям. qui est fait pour les enfants, pour leur expliquer les virus, la rage, Из этой книжечки дети la vaccination, что такое вирусы, что такое бешенство. la vaccination des Для animaux, чего нужна вакцинация? Вакцинация людей и животных. les animaux, les renards, les chiens, Ну, вот тут etc. разные животные.
Eh bien, après la discussion de ce matin, ça nous paraît un très bon partenariat. После того, как мы имели дискуссию сегодня утром, мы думаем, что это очень хороший партнер, будущий партнер наш. Parce que à Lyon, on a la même chose qu'ici, un institut maintenant qui est un campus qui est agricole et vétérinaire. Значит, в Лионе существует тоже такая школа, которая имеет два отделения, и земледельческое, и ветеринарное. Et nous avons, comme autres partenaires, l'Institut Pasteur ou la Fondation Mérieux. И мы планируем привлечь к этой конференции фонд Пастера и организацию, которую сделал Мэрью.